Управлением по борьбе с наркопреступностью была получена оперативная информация о том, что один из водителей маршрутного автобуса регулярно перевозил пассажиров по городу Одессе, находясь в состоянии наркотического опьянения. Его противоправные действия в любой момент могли привести к совершению ДТП и повлечь в травмирование и гибель людей. В ходе проверки этой информации личность водителя была установлена и злоумышленник был задержан на конечной остановке маршрута после высадки пассажиров и подготовки к очередному выезду на маршрут. В это время, закрывшись в автобусе, он готовился к очередному употреблению марихуаны. В ходе осмотра транспортного средства и личного досмотра водителя были обнаружены и изъяты 5 пакетов с марихуаной и самодельное приспособление из пластиковых бутылок, которое на жаргоне наркоманов называется бульбулятор, подготовленный к употреблению. Водитель был снят с маршрута, в отношении него был составлен административный протокол и изъято водительское удостоверение. В дальнейшем его ждет уголовная ответственность, предусмотренная законодательством. Изъятые наркотики и приспособления для их употребления было отправлено на экспертизу. По данному факту начато досудебное расследование. Водителя ждет уголовное наказание, предусмотренное статьей 309 Уголовного кодекса Украины. Полиция настоятельно рекомендует владельцам всех маршрутных транспортных средств, ужесточить отбор водителей, дабы избежать в дальнейшем дорожно-транспортных происшествий, которые могут привести к гибели ни в чем не повинных людей.